Всем привет! Рад приветствовать на канале полезных видео. Сегодня речь пойдет о том, чем смазать ограничитель двери автомобиля. Кто-то может сказать, что все очень просто. Берем солидол, литол, там силиконовые смазки и смазываем. Да, все верно, скрип уйдет, если он есть, ну вот как у меня, да, он присутствует, этот скрип. Небольшой, конечно, но он есть. Вот. Но тогда появится другая проблема. Здесь будет скапливаться, здесь будет жирно и будет появляться всякий мусор, прилипать к этому всему жирному. Да и когда садиться в машину, можно свои вещи очень легко вымазать. Поэтому что мы можем сделать в таком случае, чтобы убрать скрип и действительно все это смазалось? Вытираем обычной тряпочкой все это дело, чтобы убрать всякий мусор. Потом берем обычный обмылок, кусочек мыла, и просто натираем наш ограничитель, чтобы появилась у нас небольшая пленочка. Делаем это сверху, с одной стороны ограничителя, с другой стороны ограничителя намазываем, снизу ограничителя. Можно это так немножечко растереть, такие кусочки у нас мыла тут остались белые. Ну и теперь все, что осталось нам сделать, это разработать. Уже если вещи сюда будут дотрагиваться, вы их не выможете. Ну и дальше нужно просто разработать двери, и скрип он уже уходит. Смотрите. Да, результат кажется очевиден. Но в некоторых случаях, может, нужно больше постараться для того, чтобы, может быть, дважды намылить. Вот видно места, где оно затирает, поэтому можно добавить сюда еще немножко мыла. Вот. Ну и тоже растереть, чтобы вид внешний был. Буквально там чуть-чуть вы поездите, двери пооткрываются, закрываются, и все это дело будет красиво выглядеть. Так что пользуйтесь. И не забываем ставить лайки. С вас подписка на канал.